Телеканал «Семерка» заканчивает свое вещание. Мы прощаемся с вами и желаем счастливого Нового года. Волшебство начинается. Время истекло. Все готовы? Готовы! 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 Новый год – самый семейный праздник на свете. Время подарков, тепла и волшебства. В канун Нового года мы дарим вам лучшее, что у нас есть. Новый семейный канал Disney, где вас ждут герои, любимые с детства. Чудеса бы только! Комедийное шоу. Хорошее кино. И много всего интересного для зрителей всех возрастов. Мы будем развлекать. О, нет, ну хорошо. Помогать. Рассказывать удивительные истории. Слонотопная экспедиция чревата опасностью. Веселиться. Путешествовать. Конячего? Коничева! В смысле здравствуйте по-японски. И открывать новые звезды на новом семейном канале. Для мам и малышей, пап и сыновей, сестер и братьев, бабушек и дедушек. Это я неплохо придумал. Сегодня, завтра и каждый день канал Disney. Праздник для всей семьи. С новым каналом. Ночь накануне Рождества, кругом стояла тишь. И хоть рассказ наш не о том, мы в нем увидим мышь. Walt Disney Pictures представляет Микки и снова под Рождество. Оставим старенькие сказки, хоть мы их любим очень. Расскажем новую о любви и эльфах, между прочим. Итак, в рассказе нашем первом действуют фигуристки. Они всегда дружили раньше, пока не пошли в артистки. Как они поделят сцену и огромный этот зал? Вдруг подружки подерутся в борьбе за высший балл? Прекрасные фигуристы. О, Мини, ты что, волнуешься? Чуть-чуть. А заметно? Ой, брось, ты лучше их всех. Винт, ласточка и... О, Да это ты скорее Дейзи. же, Дональд. Пока доползешь, лед растает. Похоже, Дейзи задумала что-то грандиозное. Осторожнее, Дональд! Сюда! Мини! Как я тебе? Скажи, хороша?
Ой, Дейзи, ты прелесть. Ну, не пуха. Ой, извини, и не пера. И тебе, Дейзи, твой выход. Участникам состязания. Теперь выступает наша землячка.